Работает? Да? Да. Хорошо. Merci, merci. Спасибо. Je monte pas habituellement avec cette musique, mais aujourd'hui je l'ai entendue et j'adore. C'est l'énergie, je demandais à ce qu'on la mette quand je monte. Обычно я вот под эту музыку именно не выхожу. Но сегодня я услышал, и мне так понравилось, вот я ее прочувствовал, такая энергетика в ней. И именно сегодня попросил, чтобы поставили, когда я буду выходить на сцену. Et oui, parce que les paroles, c'est, il dit, je suis de la TNT, un explosif. Потому что слова в этой песне, да, там в припеве поется, я внутренний, TNT, да, из взрывчатки. Я взрывчатка внутренняя, TNT. C'est l'énergie. Это энергия. Et l'énergie dans la vie en général, et pour la santé, et pour le succès, et pour tout, tout est une question d'énergie, d'avoir l'énergie pour le faire. Вообще в жизни для всего, и для успеха, и для здоровья, вообще для жизни это главная составляющая, чтобы была энергия. Это важно для всего. Alors, bonjour à tous. Ну что, здравствуйте все. Здравствуйте, Kiev, Ukraine, hello, Hungary, hello, hello, hello everybody. Как ты хочешь? Если ты так, все тебя смотрят, я говорю, все хорошо. Мы можем так тоже, да? Ok. Alors, Ну что ж, les amis, друзья, je prends la suite après tous les speakers qui ont intervenu aujourd'hui et tous, ils ont fait des interventions super intéressantes et super utiles. я выхожу сюда вслед выступлениям всех спикеров, всех тех людей, которые сегодня перед вами выступали. И все их выступления были действительно прекрасными, очень классными, действительно очень сильные были тренинги. Et je pense que, Я думаю, le sujet que je vais développer va venir bien compléter tout ce qui a déjà été présenté, partagé. Énergie. что тот тренинг, который я сейчас вам дам, Ну хорошо, я повторю. Я думаю, что я буду, тем, который я буду развивать сейчас, это идет хорошо на продолжение все, что другие спикеры говорят до меня. Да. Понятно, да? Так? Отлично. Можно. Хорошо. Могу продолжать. О, yeah! J'ai toujours rêvé d'être une rockstar. J'ai toujours rêvé d'être une rockstar. всегда мечтал быть рок-звездой. Ok. Donc je disais plus sérieusement. Так, вот я говорил, если серьезнее. Le thème que je veux toucher avec vous, c'est peut-être un regard un peu pas habituel sur quelque chose. Та тема, которую я сегодня хотел бы рассматривать с вами, это может быть такой слегка необычный, под необычным углом взгляд на вещи. Je veux parler du potentiel. Я хотела бы поговорить с вами о потенциале. Le potentiel des gens, le potentiel d'une personne, votre potentiel, mon potentiel, le potentiel des gens. Потенциал людей, потенциал человека, потенциал мой, потенциал ваш, вообще в целом потенциал людей. Déjà, il y a une chose intéressante à comprendre, c'est que Во-первых, одна есть очень интересная вещь, которую надо понять. pour avoir du succès, pour gagner beaucoup d'argent, si on utilise des termes un peu généraux comme ça, Для того, чтобы добиться успеха, для того, чтобы зарабатывать много денег, если мы будем вот в таких терминах выражаться, c'est parce qu'on получится у нас parce qu'on va utiliser, exploiter, développer son potentiel. Это возможно будет для нас, потому что мы будем полностью раскрывать, использовать свой потенциал, развивать свой потенциал. Tout le monde a du potentiel. У всех есть потенциал. Что на мой спину происходит? Меня видно. Меняли микрофон. Он encore changé le micro. Ирина, ты специально все занесли, да? Хорошо, понятно. Окей. Но видит, остаются. Остаюсь. Фокус. Ok. Donc c'est une question d'exploiter son potentiel. Так вот, весь вопрос в том, чтобы использовать свой потенциал. Il y a même un autre aspect de ça Даже есть другой аспект этого, qui joue sur le fait qu'une personne soit heureuse, se sente bien dans sa peau, soit heureuse et se который играет réalise. роль в том, чтобы человек, он действительно чувствовал себя счастливым, чувствовал, что он реализует себя в этой жизни. C'est une personne, elle est bien, elle se sent bien quand elle est en train d'utiliser et de réaliser, de développer son potentiel. Человек чувствует себя счастливым в жизни, когда он чувствует, что он реализует свой потенциал, что он может выразить себя, самореализоваться в жизни.
C'est pas l'aspect que je veux développer, mais c'est intéressant à citer quand même. Это не тот аспект, который я главным образом хотел бы сегодня развивать, но все равно интересно это подчеркнуть. Hein? Une personne qui est mal, une personne qui a des problèmes et qui peut tomber, je sais pas, dans l'alcool, dans la drogue ou dans d'autres choses qui sont destructives comme ça. Человек, которому плохо, человек, у которого есть проблемы, человек, у которого может начаться депрессия, или он может начать пить, или наркотики и так далее, и так далее. Très souvent, c'est quelqu'un qui est mal parce qu'il n'a pas trouvé le moyen d'exprimer et de développer son potentiel. Et quand on ne le fait pas, on est mal. Очень часто этот человек, с ним это случается почему? Потому что он не смог выразить себя, он не смог выразить свой потенциал, раскрыть свой потенциал. Donc on peut dire que Так вот, можно сказать так, le secret, entre guillemets, parce qu'il n'y a pas de secret, hein, что секрет, такой секрет в кавычках, потому что на самом деле нет никаких секретов, de la réussite, on va dire financière, le succès, d'accord, успеха, финансового успеха, финансового благополучия. et du bonheur, d'être heureux, d'être И sentir bien, счастье, то есть чувствовать себя хорошо, чувствовать себя в своей тарелке в жизни. il est dans le fait qu'une personne puisse utiliser, exprimer, développer son potentiel. Прячется в том факте, что человек, он может выразить себя, может использовать, раскрыть свой потенциал. Un autre aspect avec ça, Другой аспект в этом, c'est que quand quelqu'un décide d'entreprendre quelque chose, когда кто-то решает что-то начать, какое-то дело начать, un business бизнес, traditionnel, традиционный бизнес, network marketing, сетевой маркетинг, jeunesse, jeunesse, du sport, заняться peu спортом. importe, quand quelqu'un Неважно. entreprend quelque chose dans lequel il veut réussir, il veut avoir des résultats, Когда кто-то начинает какое-то дело, в чем он хочет добиться успеха и получить результаты, qu'une des choses fondamentales qui va déterminer le succès de cette personne, les résultats que va créer cette personne, одна из тех основополагающих вещей, которые определят успех этого начинания, успех для этого человека в его деле, c'est это à quel point до какой степени il croit он верит dans son potentiel. в свой потенциал. C'est tout bête, Это так, очень глупо на самом деле. tout simple. Очень простая вещь. Et quelqu'un qui ne croit pas dans son potentiel, qui a envie de succès, qui a envie de plus d'argent, qui a envie de réussir, qui a envie d'être diamant à jeunesse, Кто-то, кто не верит в свой потенциал, но он хочет успеха, хочет счастья, хочет успеха в бизнесе, хочет успеха в Женес, diamond, стать à даймондом в jeunesse, Женес. ok, il a envie, Он хочет, mais il Но- ne croit pas dans son potentiel. он не верит в свой потенциал. Pas trop. Особо не верит. Ça veut dire, quelque part, ça, Это c'est значит- c'est ce qu'on exprime en disant il ne croit pas trop en soi, il ne croit pas trop en lui. Обычно мы говорим, этот человек не верит в себя. Недостаточно веры в себя у него. Et j'ai une mauvaise nouvelle et une bonne nouvelle, mais c'est plus une bonne nouvelle. И у меня есть плохая новость и хорошая новость одновременно, и это в большей степени все-таки хорошая новость. C'est que Это то, что si tu ne crois pas en toi quand tu fais quelque chose, если ты не веришь в себя, когда ты что-то делаешь, tu ne vas pas créer des grands résultats. ты не создашь больших результатов. Mais la bonne nouvelle, Но хорошая новость c'est que ça ne tombe pas du ciel de croire en soi. – это то, что вера в себя, она так на вас с небес не свалится. C'est un travail. Это работа. Vous savez, Вы знаете, cause, есть причины effet. и следствия. Quand tu comprends et que tu crois dans ça, Когда ты понимаешь, что ты веришь в это, les effets ne te plaisent pas, вот тебе не нравятся следствия. agis sur les causes. Действуй на причины, влияй на причины. Quand ça c'est ta philosophie, c'est tes croyances ou ton mode de pensée, tu sais que tout est possible parce que tu peux agir toujours sur les causes pour les changer et les améliorer. Donc tu vas changer, améliorer les effets. Когда это твоя философия, когда это твой образ мыслей постоянный, тогда ты веришь, что все всегда в твоих руках. Ты всегда способен сам всю ситуацию изменить. Почему? Потому что ты можешь как-то воздействовать, влиять на причины. И таким образом изменятся следствия. Donc, Так вот, une personne qui entreprend quelque chose et qui ne croit pas dans son potentiel, человек, который начинает какое-то дело, и он не верит в свой потенциал, quel type d'action, et какого рода действия quelle quantité d'action, и какое количество действий, quelle qualité d'action, какое качество действий, quelle action efficace on peut entreprendre quand on fait quelque chose mais qu'on n'y croit pas vraiment. Qu'est-ce qui se passe?
Какие эффективные действия вообще можно предпринимать, если мы не верим в то, что мы делаем, наше дело? Ok. Quand on ne croit pas, Когда мы не верим, peu d'actions. мало действий. Donc, Значит, peu ou pas de résultats. мало результатов или нет результатов. Ce qui vient renforcer tes croyances que tu n'as pas de potentiel. Что как бы приходит и подтверждает твою внутреннюю убежденность, что у тебя нет потенциала. D'accord? Tu vois, je le savais. Видишь, ты говоришь, я знал, J'ai pas de potentiel. у меня нет потенциала. Et donc, encore moins d'actions, etc., И etc. значит, еще меньше действий и так далее, по цепочке. Ou alors, même s'il y a quelqu'un qui ne Il croit est pas chaud. vraiment, mais qui se dit, je vais agir, Если есть кто-то, который особо не верит в это, и он говорит, я пойду, буду действовать. c'est un peu comme, vous savez, le vendeur de porte-à-porte, pour Это prendre un exemple. немножко, Hein, pour prendre un exemple. чтобы дать вам пример, это как, допустим, продавец, который ходит по квартирам от двери к двери. Ok, et qui va, qui toc, toc, toc. Приходит, да, стучится в дверь, тук-тук-тук. Bonjour, Здравствуйте, je vends ça. я вот это продаю. Mais bien sûr, vous en voulez pas. Hein. Ну, конечно, я знаю, вы же не хотите этого, да? Au revoir. Оно вам не нужно? Ну, до свидания. Ok. Один Снова. раз, 10 раз, 20 раз, 100 раз, 1000 раз. Я работал много. Я 1000 встреч сделал. И знаешь что? Я не подписал никого. Ты идешь, сделай встречу, чтобы показать возможности jeunesse. Это я утрирую, да, специально. Смотрите, это jeunesse, это супер бизнес, но вы не верите, вы не хотите это сделать. Да? Окей, понятно. Следующий. Окей? Quand tu crois pas dans le potentiel de ce que tu fais et dans ton potentiel, c'est comme ça, en gros, c'est comme ça que ça se passe. Когда ты не веришь в потенциал того, что ты делаешь, и не веришь в свой потенциал, в общих чертах вот именно так оно все и происходит, и делается вот то, как я вам сейчас показываю. Tous les gens qui sont au niveau, tous les gens qui sont riches, mes amis, c'est qu'à un moment donné, se sont mis à croire dans le potentiel de ce qu'ils faisaient et dans leur potentiel à eux. Все успешные люди, все богатые люди, да, они все в определенный момент начали верить в потенциал того, что они делают, и в свой потенциал. Ok, mais Но quand tu démarres, peut-être que c'est pas comme ça, mais c'est un processus. когда ты начинаешь, только новенький еще, может быть, пока что это еще не так, но ведь это процесс. Si tu veux devenir libre financièrement, si tu veux devenir riche, un jour, tu dois croire dans ton potentiel. Если ты хочешь однажды стать финансово независимым, если ты хочешь однажды стать богатым, ты должен верить в свой потенциал. Mais peut-être que dans la salle, Non. il y a plein de gens qui sont pas là parce qu'ils veulent devenir riches, juste parce que peut-être ils veulent construire un extra-monnaie ou ils veulent juste améliorer leur gain sans devenir millionnaire, je sais pas. Но, может быть, сейчас в этом зале полным-полно людей, которые здесь совсем не для того, чтобы стать богатыми. Они здесь для того, чтобы улучшить свои доходы, чтобы получить дополнительные заработки, чтобы подзаработать, чтобы улучшить как-то свою финансовую ситуацию. Не обязательно для того, чтобы стать миллионером, я не знаю. Mais je suis sûr qu'il y a une partie des gens qui sont là et qui veulent devenir millionnaires. Но я уверен, что часть людей здесь сидящих, они здесь именно потому, что хотят стать миллионерами. Quand j'ai démarré dans le network marketing il y a 25 ans en arrière, j'ai démarré pour gagner un extra-monnaie en plus de mon job de prof de judo, l'équivalent de quelques centaines de dollars par mois. Когда я пришел в индустрию сетевого маркетинга 27 лет назад, да, у меня это была цель – заработать дополнительные деньги, подзаработать. Ok, j'ai démarré comme ça. Я вот так вот пришел. Pas avec une grande conscience de mon potentiel, qu'est-ce qui est possible, pas possible, j'avais pas compris tout ça. Mais au fur et à mesure du processus, on grandit sur ça. Не было у меня большого видения, осознания своего потенциала, потенциала того, что я могу тут сделать и так далее. Но со временем, время идет, мы растем, мы развиваемся, и у нас возникает это. C'est un processus. Это процесс. Vous savez, mes amis, Вы знаете, друзья, il y a deux catégories, c'est une façon de parler. Hein. так выражаясь, да, скажем так, есть две категории. Il y a les gens qui veulent la manifestation de la richesse et du succès, les résultats, on va dire. D'accord? Есть люди, которые хотят именно материальное проявление богатства, успеха и так далее, материальных ценностей, видимое все это, чтобы это Le было résultat, видимо. hein, le résultat. Сам результат. Mais pas le processus. Но процесса не хотят. Les livres, ok, je veux dire, le succès, ça se vend bien. Le processus, on aime moins ça. Les gens, ils aiment moins ça, le processus. Успех, да, это вещь, которая цепляет, это легко продать, успех, да, а вот процесс, движение к этому, да, к этому успеху, тут уже не особо, люди не особо на это цепляются, не хотят. C'est le processus qui mène à la richesse. Но это процесс,
который ведет к богатству. Dans quel processus vous êtes, dans quel processus je suis, dans quel processus vous vous mettez. В каком процессе вы находитесь, да? В каком процессе вы идете сейчас? В какой процесс вы себя поставили? D'accord? Donc, Так вот, croire dans son potentiel. верить в свой потенциал. Alors, le slide suivant, comme ça. Tic. Ah. Ça, c'est une phrase de Bill Gates que j'adore parce qu'elle veut dire beaucoup de choses. Эта фраза Билла Гейтса, я ее обожаю, потому что она действительно говорит о многом. Jeśli wy radili bidnym, это не ваша ошибка. Но если вы умерли, бедные, si vous allez mourir, c'est ça, si vous mourrez, ouais. Si vous mourrez pauvre, ouais, ok. Если вы умерли бедным, то это ваша ошибка. D'accord? On n'a pas d'influence sur ça. On est né comme on est né. Mais qu'est-ce У qu'on нас fait нет entre... никакого влияния в начальный момент, да? Мы рождаемся такими, какими рождаемся. Mais ensuite, qu'est-ce Non, qu'on pas fait tout. entre le moment où on est né jusqu'au moment où on va quitter ce monde? Ça, c'est notre responsabilité. Что мы потом делаем, да? Начиная с того момента, когда мы родились, и до того момента, да, когда, к несчастью, мы уходим, да, умираем, так вот весь этот отрезок, это на нашей ответственности. En gros, ça veut dire qu'à partir du moment où on est et jusqu'au moment où on va mourir, comment pendant cette période de temps on a exploité son potentiel? В целом это означает что? За тот отрезок с того момента, как мы родились, и до того момента, пока мы умерли, как мы использовали свой потенциал. Est-ce que vous savez, mes amis, Знаете ли вы, друзья, que что on peut faire l'estimation du potentiel de richesse d'une personne? можно измерить потенциал богатства человека? Estimation du potentiel Оценка de richesse потенциала. d'une personne. Оценка потенциала богатства человека. Il y a une formule pour ça. Есть формула для этого. Bon, il n'y a pas de paperboard, je ne peux pas la dessiner. У меня нет доски сейчас на сцене, не могу вам нарисовать, написать. Je vais essayer de la dire et que ce soit clair. Я постараюсь сказать так, чтобы это было ясным для вас. Le potentiel de richesse d'une personne, Потенциал богатства человека. d'accord, donc imaginez, c'est une équation, d'accord? Представьте себе это в виде уравнения. Potentiel de richesse d'une personne Потенциал богатства человека égale равняется les ressources de valeur auxquelles il a accès. ресурсы и ценности, к которым он имеет доступ. Les ressources de valeur, qui ont de la valeur, c'est ça que je dis. Ценные ресурсы, к которым он имеет доступ. Donc on va dire les ressources personnelles, on va dire comme ça. Ну, скажем, личные ресурсы его, назовем так. Multipliées Умноженные par на sa technologie personnelle. его личные технологии. C'est-à-dire То есть ses compétences ou les его outils компетентность, ou le навыки. business qu'il a pour pouvoir exploiter Business, ces который у него ressources есть. de valeur auxquelles il a accès. чтобы он мог использовать именно те ценные ресурсы, которые у него имеются. Est-ce que c'est clair ou je répète? Понятно ли это для вас или повторить? Повторю. Potentiel de richesse d'une personne. Comment on le Потенциал calcule? богатства Comment on le человека, calcule? как мы его подсчитываем? C'est Это les ressources de valeur auxquelles il a ценные accès ресурсы, к которым он имеет доступ, multipliées умноженные par sa capacité à exploiter на ces ressources. его способность использовать эти ресурсы. Donc ce qu'on appelle sa technologie personnelle. Вот то, что мы называем личные технологии. D'accord? Et les ressources de valeur. Ценные ресурсы. Alors, on avance dans les slides. Так вот, идем дальше по слайдам. Il y a une époque, mes amis, Было время, друзья, quand on pouvait estimer la richesse, le potentiel de richesse d'une personne par rapport à la quantité de têtes de bétail qu'il possédait. было время, когда ресурсы человека, они расценивались, можно было это оценить, глядя на количество скота, которое у него есть. À une autre époque, Было другое время. on pouvait estimer ça, son Можно potentiel de было richesse, par rapport aux quantités de terre qu'il possédait. Оценить его богатство, его ресурсы по количеству земель, которые у него есть. Aujourd'hui, il y a encore un peu ça. Но сегодня еще это тоже действует. À une autre époque, c'était la quantité d'or. В другие времена это было количество золота. Всего тоже такие вещи есть, ok? À une autre époque, ça А pouvait еще в être другие времена la quantité de diamants ou mines de diamants. количество бриллиантов, да, или там бриллиантовая жила, которая у него есть. Ok, l'acier aussi. L'acier, acier. Сталь Aussi, также, par exemple. к примеру, сталь. Hop. À une autre époque, В другие времена
Et maintenant aussi, И сейчас тоже так. le pétrole, Это нефть. la quantité de pétrole auquel tu Количество нефти, as accès. к D'accord? которой ты имеешь достуp. Alors regardez, je vais faire un exemple avec le pétrole parce que Я дам пример с нефтью. il est parfait pour que Потому что j'arrive là où je veux en arriver, mes amis. Просто идеальный, чтобы привести вас к тому, к чему я хочу привести. Imaginez, Представьте, vous avez un terrain вот у вас есть земельный участок, et dans ce terrain, и на этой земле il y a du pétrole. есть нефть. В этой Dans земле le есть sol, нефть. dans le sol. Там, где-то под землей. Plein de pétrole. Полно нефти. Полно. Даже больше, чем полно. Окей? Но вы это не знаете. И что? Вы будете богаты? Нет. Но у вас есть этот потенциал. Но вы это не знаете. Alors vous cherchez pas à l'exploiter, vous ne le savez pas. Vous n'avez pas Вы не conscience. пытаетесь это как-то разрабатывать, использовать, да, потому что вы вообще не знаете, что оно там есть. Вы не осознаете. Deuxième variante. Второй вариант. Vous savez qu'il y a du pétrole. Вы знаете, что там есть нефть, Mais vous n'avez pas но la technologie pour l'exploiter. нет у вас техники, технологий, чтобы это использовать. Ok, c'est là, c'est tout noir. Там где-то оно внизу, это все очень темно. Non, c'est tout noir, le pétrole, il est tout noir. Это все очень черное. Qu'est-ce que je fais avec ça? И что мне с этим делать? T'es riche? Ты богат? Non. Нет. Autre variante. Другой вариант. Tu sais que tu as le pétrole, Ты знаешь, что у тебя есть нефть. tu sais qu'il y a une technologie pour l'exploiter et pour transformer ça en richesse, Ты знаешь, что существуют такие технологии, чтобы это использовать и чтобы превращать это в богатство. mais tu n'as pas l'argent pour le faire, pour l'acheter, pour le faire. Но нет у тебя денег, да, чтобы купить себе это все оснащение техническое и так далее, чтобы ты мог это сделать. Est-ce que tu deviens riche? Станешь ли ты богатым? Niet. Et pourtant, А между тем, la ressource ресурсы, de valeur ценные ресурсы, exploitable которые можно использовать, et разрабатывать, qui pourrait te rendre riche, и которые могли бы тебя сделать богатым, tu l'as. они же есть у тебя. D'accord? Alors maintenant j'arrive, mes amis, à... А alors, теперь, toutes друзья, ces ressources-là, aujourd'hui, ça y est encore. Mais aujourd'hui, il y a une ressource qui a la plus grande valeur à l'époque actuelle, mes amis. сегодня все эти ресурсы, они по-прежнему ценны и существуют. Но в наше время есть еще один ресурс, который имеет огромную ценность, самую большую ценность. La ressource qui a le plus de valeur aujourd'hui. Ресурс, который на сегодняшний день ценится превыше всего. Vous avez compris? Вы поняли? Les gens. Люди. Aujourd'hui, Сегодня c'est это, dans le bon sens du terme, в hein, хорошем смысле слова, c'est l'or d'aujourd'hui. это золото наших дней. C'est Это le pétrole d'aujourd'hui. Нефть нашего времени. Regardez même Посмотрите. tous les géants, toutes les compagnies, les géants d'aujourd'hui, regardez qui c'est. Все гиганты, самые крупные компании на сегодняшний день. Посмотрите, кто они? Facebook, Facebook. les gens. Люди. Instagram, Instagram. les gens. Люди. Google, Google. accès aux gens. Доступ к людям. Amazon, Amazon. accès aux gens. Доступ к людям. eBay, eBay. accès aux gens. Доступ к людям. Alibaba, Alibaba. accès aux gens. Доступ к людям. Etc. И так далее. и так далее. Même des compagnies comme Apple, c'est un autre modèle, mais ils touchent des millions de gens. C'est pour ça que c'est une compagnie à milliards. Даже такие компании, как Apple, это уже другая модель, но они захватывают миллионы людей. Вот поэтому это такая богатая крупная компания. Aujourd'hui, la ressource qui a la plus grande valeur, c'est les gens, c'est-à-dire... Ресурс, который ценится превыше всего, это люди. А это значит, это значит, la quantité de gens que tu peux toucher, contacter, à qui tu peux apporter quelque chose de valeur, vendre quelque chose de valeur dans la vie des gens. Это количество людей, которых ты можешь затронуть, которых ты можешь охватить, в жизнь которых ты можешь принести что-то ценное, что-то нужное для них. Ok, bon, ça montre qu'il y a des gens, des connexions dans le monde entier, mais je reviens en arrière.
Это показывает, что есть полно людей по всему миру, у которых есть связка между собой, которые связаны. Ok. Regardez. Посмотрите, Ça, c'est un training, il me faudrait это такой тренинг, мне надо бы вообще 2 heures. 2 часа. Mais j'ai pas 2 heures. Но нет у меня 2 часов. J'ai peut-être même déjà débordé, mais donc je vais Я aller, уже, может быть, даже перегнул свое je vais время. aller à l'essentiel. Но я иду к сути. Quel rapport avec vous et moi, Какая связь между вами и мной? avec ce que je suis en train d'expliquer? Да? Между мной, вами и всем тем, что я сейчас объясняю. Miguel, tout à l'heure, dans ce qu'il a expliqué, il a touché ça d'une certaine manière, et moi je le touche d'une autre manière. Мигель только что, когда выступал, он тоже затрагивал эту тему под определенным углом. И я сейчас со своей стороны тоже определенным образом, под другим углом затрагиваю эту тему. Mes amis, quand j'ai démarré à Друзья. 25 ans pour la première fois dans le network marketing, Когда я 25 лет назад впервые пришел в сетевой маркетинг, il y avait des statistiques. была Je статистика. ne connais pas les statistiques d'aujourd'hui, mais c'est bien plus. Я не знаю, какая сегодня статистика, но наверняка данные, они выше. Parce que 25 ans en arrière, il n'y avait pas Internet, Facebook, etc. D'accord? 25 лет назад это не было интернета, фейсбука там и всему тому. D'accord? Так вот, 25 ans en arrière, les statistiques disaient qu'une personne qui a plus de 15 ans 25 лет назад по статистике говорилось так. Любой человек, который старше 15 лет, connaît au moins Знает. 500 personnes ou plus. по меньшей мере 500 человек и выше. D'accord? Ici dans la salle, je pense qu'on n'est Здесь, pas beaucoup à avoir в moins de зале, 15 ans. я думаю, у нас немного таких, кому меньше 15. D'accord? Et en plus, ça, Et- c'était il y a 25 ans en arrière. К тому же это все было 25 лет назад. Aujourd'hui, combien de contacts vous avez dans vos smartphones? А сегодня сколько контактов у вас в ваших смартфонах? Sur Facebook. А в Фейсбуке? D'accord? C'est-à-dire qu'aujourd'hui, Это значит, что сегодня c'est pas 500, c'est 1000, Это 1500, не 2000, 500. etc., etc. это 1000, 1500 и так далее, и так далее. Aujourd'hui, quelqu'un ne peut pas dire, ah mais moi je connais personne, qui sait, ou alors oui, c'est un ermite dans la forêt, il connaît que les écureuils, je sais pas. Сегодня никто не может сказать, у меня нет знакомых, я никого не знаю, да, у меня никого нет. Ну разве что этот человек, он вообще отшельник, живет в горах и дружит только с белками. Ok? Sinon, c'est pas possible. А иначе это невозможно. Ça veut dire que Это значит, je vais rester pessimiste. вот я буду большим пессимистом, Comprenez bien ça, c'est vachement simple. осознайте, C'est vachement simple. это ужасно просто. Mais je suis en train de parler de votre potentiel de richesse, que vous avez besoin de prendre conscience. Но я сейчас говорю с вами о вашем потенциале богатства, который вам необходимо осознать. D'accord? Restons sur les 500 personnes, Давайте остановимся на этой цифре 500 человек, même si c'est plus aujourd'hui. даже если сегодня это больше. Ça veut dire que Это значит, vous avez accès à 500 personnes directement. у вас есть напрямую доступ, да, к этому количеству 500 человек. D'accord? C'est pas vos amis avec qui vous mangez tous les soirs, c'est quelqu'un que vous connaissez, vous pouvez retrouver le contact et le contacter. Ok? Это не ваши близкие друзья, с которыми вы там ужинаете каждый вечер. Это просто знакомые, да, которых вы более-менее знаете и можете с ними контактировать. Chacune de ces 500 personnes Каждый из этих 500 человек connaît aussi тоже знаком 500 à 1000 personnes. с таким количеством 500 или больше 1000 человек. Chacune Каждый de ces 500 ou 1000 personnes из этих новых 500 или 1000 человек connaissent знает, 500 à 1000 personnes. да, 500 или 1000 человек. Chacune de ces, каждый ces из 500 000 этих personnes connaissent 500 или 500 000 1000 personnes, человек тоже знает 500 или 1000 человек. etc., И etc. так далее, и так Ça далее. veut dire quoi? Это означает, Ça что veut dire que chacun Это de значит- nous et chacun de vous каждый из нас, каждый из вас a un accès имеет доступ, direct et indirect прямой или косвенный, mais но accès и имеет доступ à des milliers de gens, même plus des dizaines de milliers ou même des centaines de milliers de gens. к тысячам людей, даже больше, к десяткам тысяч, сотням тысяч людей. Ok, et И c'est le pétrole d'aujourd'hui. это нефть нашего времени. Très bien, maintenant tu es prof de judo. Вот, к примеру, хорошо, ладно, ты тренер по дзюдо. Tu es comment on dit, teacher à l'école. Ты, допустим, учитель в школе. Tu es médecin, T'es врач. tu es comptable, ou tu Бухгалтер. travailles dans un bureau, tu Или travailles... работаешь в кабинете, в офисе. peu importe, je sais pas, vous savez, Неважно. les métiers que font 90% des gens dans tous les pays, d'accord? Ну, знаете, те профессии, в которых и заняты 90% населения на планете. Ok, qu'est-ce que tu fais Что ты делаешь avec ton pétrole с твоей нефтью, pour l'exploiter? чтобы ее использовать? T'as quoi à proposer? Что ты можешь предложить? Je leur propose de faire du judo.
Я людям предлагаю заняться дзюдо. Alors c'est sûr que je vais exploiter mon potentiel de richesse avec ça. Ой, да, конечно, с этим я использую свой потенциал богатства. D'accord? Comment Как? Oh, vous avez accès à Вот у вас есть à доступ ce pétrole d'aujourd'hui, mais к этой нефти сегодняшнего дня. t'as pas l'outil, t'as rien pour pouvoir en faire quelque chose et concrétiser ce potentiel de richesse en richesse. Но нет у тебя инструмента, нет у тебя технологий для того, чтобы превратить это в богатство, в достаток для себя. Tu vois? Et le network marketing, А сетевой маркетинг, jeunesse, nous permet позволяет нам, à nous, sans avoir des millions à investir, не вкладывая при этом миллионов, comme pour exploiter du vrai pétrole, как надо было бы для того, чтобы разрабатывать настоящую нефть. ou pour créer une compagnie comme Apple ou comme Facebook ou Или для Google. того, чтобы создавать такую компанию, как Apple, Facebook и так далее. Jeunesse, mes amis, Jeunesse, друзья, c'est la это technologie, le технологии, business model, бизнес-модель, la formation, обучение, les supports, поддержка, la stratégie, стратегия, le partenaire. партнеры. Ok? Parce que jeunesse, c'est un partenaire. Потому что Jeunesse это партнер. C'est moi qui fais du bruit? Ah. Jeunesse, c'est un partenaire. Jeunesse, c'est un partenaire. Jeunesse, c'est un partenaire. Jeunesse это партнер. Vous ne travaillez pas pour jeunesse. Вы не работаете на Jeunesse. Je ne travaille pas pour Я не работаю на Jeunesse. Je travaille avec jeunesse. Я работаю с Jeunesse. Vous démarrez, vous travaillez avec jeunesse. Вы включаетесь в бизнес и вы работаете с Jeunesse. C'est-à-dire qu'on devient compagnie, То qu'on есть devient partenaire avec une compagnie à Мы milliards, qui est la plus становимся партнерами компании на миллионы, milliards, на миллиарды. qui est la compagnie, la compagnie à la plus jeune de l'industrie du network marketing, la compagnie à milliards la plus jeune de l'industrie. Которая является миллиардной компанией, самой молодой в сетевой индустрии. Ok, bon ça, c'est si tu trouves pas le moyen de gagner de l'argent même quand tu dors, tu vas travailler jusqu'à ce que tu meurs, ok? Ну, это вот та фраза, если вы не нашли способ зарабатывать деньги тогда, когда вы спите, то вы будете работать, пока не умрете. D'accord? Encore une fois, Еще раз. la technologie que nous donne le network et nous donne jeunesse, c'est pouvoir créer ce genre de choses. Tu travailles, tu construis, à un moment donné, ce que tu as construit va travailler pour toi, même quand tu dors. Технологии, которые нам дают сетевой маркетинг и дают Jeunesse, это именно это. Ты работаешь, и потом в определенный момент это начинает возвращаться к тебе, оно работает на тебя, и ты начинаешь зарабатывать деньги даже тогда, когда ты спишь. Ok, un message pour Maxime, on se laisse dans 5 minutes et j'ai fini. Для Максима или Светланы 5 минут, и я закончил. Les amis, bon là c'est moi quand j'étais jeune. Друзья, вот, смотрите, это я, когда был молодым. Une partie d'entre vous connaissent mon histoire, d'autres Часть non. из вас знают мою историю, другие не знают. Juste pour faire court, mais pour Коротко. imaginer ce que je suis en train de prêcher avec vous depuis tout à l'heure. Коротко скажу, да, но это просто для того, чтобы проиллюстрировать все то, что я вам тут проповедую, в кавычках, все это время. Ok? Ça veut dire Смотрите, quoi? Je suis né en France. я родился во Франции. Сейчас у меня 53 года, я женат, так? Я женат, у меня есть 2 детей. И я родился в Ницце, Франция. Dans une famille ouvrier Я modeste. родился в семье рабочей, очень скромной семье. Hein, mon papa, toute sa vie active, il a 80 ans aujourd'hui, toute sa vie active, il était déménageur de meubles. Мой папа, которому на сегодняшний день 80 лет, всю свою активную жизнь, пока он работал, он был грузчиком, он носил мебель. Друзья, mon papa est поколение молодое, génération young, mon papa. Реально, если вы видите мой папа, génération young, ok? Ma maman, qui a Моя мама, 78 ans, которой 78 лет, qui a la pêche, она в прекрасной форме, 15 энергичная. 15 ans en arrière, elle a eu un cancer du sein, 15 лет назад у нее был обнаружен рак груди. elle a été opérée, Ее оперировали. elle a fait la chimio, Она проходила химиотерапию 6 mois, 6 месяцев. elle s'est battue, Она боролась. c'est 15 ans en arrière. Это было 15 лет назад. Aujourd'hui, tous les matins à 5 heures, elle va marcher 5 km. Сегодня, на сегодняшний день, каждое утро она встает рано утром и идет пешком 5 километров. Ok? Donc, battante. Так что она боевая, боец. Ma maman, toute sa vie active, elle était femme de ménage. Моя мама всю свою активную жизнь, пока работала, она была домработница. Dans les appartements, les offices. На квартирах убирала, в офисах. J'ai quitté l'école à 16 ans.
Я закончил обучение в школе в 16 лет. J'ai fait apprenti boucher. Я пошел учиться на мясника. Ok. Et puis après, j'ai fait ça 2 ans et demi, puis j'ai décidé de devenir un entraîneur de judo parce que j'avais commencé le judo à l'âge de 6 ans. J'étais passionné et j'étais bon. Я занимался этим 2,5 года, а потом ушел, потому что я решил стать тренером по дзюдо, потому что дзюдо я занимался очень давно, с 6-летнего возраста, и добился определенных высот. Я был мастером дзюдо. Donc j'ai décidé de devenir entraîneur de judo. Я решил стать потом тренером по дзюдо. D'accord, j'ai fait ça pendant 10 ans. И я этим занимался уже 10 лет. Et j'étais bon. И я был на высоте. Ceinture noire, 5e dan. Мастером в своем деле, у меня был черный пояс, 5-й дан. Mais je gagnais 500 à 600 dollars par mois, Но l'équivalent. я зарабатывал $500-600 в месяц, да, эквивалент. Alors 25 ans en arrière ou 30 ans en arrière, ça représente plus qu'aujourd'hui. 25-30 лет назад эта сумма представляла из себя больше, чем на сегодняшний день. Но все равно, даже 30 лет назад, с 500 долларов месяца во Франции, это средняя зарплата. Ты живешь как можешь. Как можешь, да? Okay? Как можешь. Et bien sûr, je cherchais le moyen de changer ça. И, конечно, я искал какой-то способ это изменить. T'imagines quand tu gagnes 500 dollars par Представляешь, mois, когда ты зарабатываешь $500 в месяц, ta voiture, твоя машина, если у тебя есть машина, ton appartement, Твоя tes vêtements, квартира, ta famille, tes одежда, enfants, семья, l'école, les дети, vacances, les loisirs, школа, qu'est-ce que tu t'achètes? развлечения, каникулы, все, что ты себе покупаешь. Tu dois le faire avec ces putains de 500 dollars par mois. Ты должен это делать на эти несчастные $500 в месяц. Я сказал другое слово, но она мягкая перевела. Окей. Non, окей, хорошо. On reste correct. Останемся культурными, Это Сергей. хорошо, потому Будем что мягко переводить. я могу по-французски говорить, вы не понимаете, надеюсь. Donc, окей, qu'est-ce que tu fais avec ça? Так что тебе делать с этой суммой? Je sais pas, une belle paire de pommes, c'est 500 dollars. Да я не знаю, приличная пара обуви стоит $500. Ok. Bon, Ну, pas le temps. нет времени. Et j'ai démarré le network, И вот я пришел в сетевой маркетинг. 1 an et demi à part-time. Oui. 1,5 года я был на частичной занятости, Je me suis fait un extra gain. подзарабатывал, да, какие-то дополнительные заработки. Passé à 100%, Перешел на 100%. etc. Blablabla. Et так далее, и так далее, и так далее. Ok. Et entre Et- ma 4e et 5e année, mon business, il a explosé. И где-то между 4-м и 5-м годом мой бизнес резко пошел в гору, взлет. Ah, ça, c'est un peu des images qui montrent un peu le style de vie Вот qu'on a немножко quand, иллюстрации, которые показывают стиль жизни, qu'on a quand какой у нас есть. on devient un pro à haut niveau en network marketing. Когда ok? мы становимся профессионалом в сетевом маркетинге, на высоком уровне стоим. Sans donner les chiffres exacts, mes Не буду amis. давать вам точные цифры, но Mais au bout de 5 ans, je gagnais par jour, ça dépendait des Через jours, ça 5 dépendait лет. des jours et des mois, bien sûr. в день в среднем я зарабатывал. Ну, конечно, это зависит еще от того, какой месяц, там, как дела идут в тот Non, момент. какой месяц, какой день. Какой день, какой месяц. Parfois, c'était 2, 3 ou 4 ou 5 ou 6 fois par jour mon salaire mensuel de prof de judo. Порой это бывало в 2 раза больше, в 3 раза больше, или в 5, или в 6 раз больше, чем когда-то ежемесячная моя зарплата тренера по дзюдо. Каждый день. Donc, quand on dit dans ce business Так вот. qu'un jour tu peux gagner en un mois ce que tu gagnais avant en un an, Когда в этом бизнесе тебе говорят, что однажды ты можешь тут начать зарабатывать за месяц столько, сколько раньше ты зарабатывал за год, c'est réel. это реально. Alors, expliquez-moi. Так вот, объясните мне, Serge Lardy, Серджи Ларди, la même personne, тот же самый человек, 10 ans dans le judo. 10 лет в дзюдо, Moi, je suis un bosseur. и я очень Je suis работящий, un bosseur. работящий, Si je fais quelque chose, трудяга. Если я что-то делаю, je bosse. я уж делаю как надо, я пашу. Неважно, что это, если я решил это сделать, это работа, кавишка, да, я это сделал, я работяг, да, работяг. Ok? Donc 10 ans de judo, Но 10 лет дзюдо, $500 par mois. $500 в месяц. 5 ans de network marketing, 5 лет в сетевом маркетинге, ok. и вот. 5 à 6 fois par jour le salaire mensuel. 5-6 раз больше, чем когда-то моя ежемесячная зарплата в день. Как это возможно? То же сам человек. Что изменил? Мир вокруг меня, люди изменил, я изменил,
Но я был тот же самый человек. Сергей говорит, ну да, я изменил как? J'ai changé par rapport Я изменился, aux compétences que j'ai développées. учитывая те навыки, знания, которые я развил в себе, L'état d'esprit que j'ai développé. мышление, которое я развил в себе, состояние духа, Et dans quelle sphère j'ai développé ça? также изменилась сфера. Dans quelle sphère j'ai В développé ça? какой сфере я это развивал? C'est-à-dire de mettre à un moment То donné есть- son énergie, son temps, là où il y a le potentiel, qui n'a pas de limite. Надо в определенный момент вкладывать свою энергию и свое время в том месте, туда, где есть неограниченный потенциал. Le network marketing m'a Сетевой permis маркетинг. de me connecter à mon potentiel de richesse, le pétrole d'aujourd'hui auquel vous avez accès de la même manière que moi, ni plus ni moins. Позволил мне подключиться к тому самому неограниченному богатству, ресурсу нефти, которая есть на сегодняшний день, да? Это те самые люди. Это то же самое. Он позволяет сделать и вам, всем. Les amis, il y a deux équations. Друзья, есть два уравнения. Il y a une équation qui mène à la pauvreté ou au moyen, à être moyen. Есть уравнение, которое приводит к тому, financièrement. чтобы быть бедным или на среднем уровне финансово, Et в среднячке. il y a une autre équation И другое уравнение, qui permet de créer de la richesse dans sa vie. которое позволяет создавать богатство в своей Tout жизни. dépend de l'équation que tu utilises. Все Et зависит от того, какое уравнение ты tu te mets используешь. soit sur ce rail, И либо ты встанешь вот на эти рельсы, soit sur ce rail. либо вот на эти рельсы. Il y a une équation, c'est échanger son temps contre de l'argent, on te paye de l'heure, tu as un salaire mensuel. Есть такое уравнение, когда ты меняешь свое время на деньги. В час получаешь столько-то. Par exemple, К d'accord? примеру. Ok. Il y a 24 heures par jour. И что? В сутках 24 часа. Tu travailles 8 heures, 10 heures, avec 15 heures. Ты работаешь 8 часов, 10 часов, ну ладно, 15 часов. Et tu es limité. Но ты ограничен. Donc tes gains sont limités. Так вот, твои заработки, они ограничены. Si tu ne travailles pas, Если ты не работаешь, vous voyez là, vous voyez ça? Vous вот voyez? видите эту штуку, вот, Zéro. 0. D'accord? Et ça, c'est la stratégie qui est basée Это sur стратегия, которая основывается l'espoir que par chance, peut-être, je peux gagner plus d'argent, devenir riche. на надеждах. L'espoir. Надежда. Может вдруг случиться так, что как-нибудь мне повезет, я заработаю много и стану богатым. C'est l'espoir, ça veut dire, j'espère que mon patron ne va pas me virer. Или надежда такая, Non, c'est l'espoir, j'espère que mon patron ne va pas me virer. надеюсь, что мой начальник меня не выгонит. L'espoir, ok, Надежда, que mon patron il m'augmente. что у меня будет повышение, что начальник меня повысит. Hein? Est-ce que ça marche ça? А это вообще срабатывает? Tu vas voir ton patron, Вот ты приходишь к своему начальнику, je dis patron, говоришь, начальник, c'est possible de m'augmenter? а возможно меня повысить? Quelle augmentation vous voudriez? А какое бы вы хотели повышение? 100%? На 100%? 500%? На 500? 1000%? На 1000%? Vous pouvez me payer en un mois ce que je gagne en un an et tous les mois? Вы можете мне платить за месяц теперь столько, сколько раньше за год платили? Ou alors l'espoir qu'avec ce que vous mettez de côté à la banque et les pourcentages, ok, vous allez devenir riche, c'est-à-dire que vous allez voir le banquier, vous dites, je peux avoir 500% ou 1000% d'intérêt par an, s'il vous plaît? Или это надежда, что то, что вы откладываете себе на счет в банке, под процент это все вырастет, и вы разбогатеете. Можете ли вы прийти в банк, да, к менеджеру в банке и сказать, а можете вы мне дать 500%, допустим, В год. на мой вклад в год? 1000%. 1000%. Можно? Годовых можно? Poum. Ok, vous volez du bureau du patron, vous volez du И вы вылетите, du bureau de la полетите banque. очень далеко, из кабинета вашего начальника, из кабинета там в банке и так далее. Les gens, ils n'ont pas la patience de construire un business qui va changer leur vie pendant 3 à 5 ans, mais ils ont la patience de travailler comme ça pendant 40 ans. У людей не хватает терпения, чтобы строить свой бизнес, выстраивать его 4-5 лет, чтобы добиться вот таких результатов здесь, да. Но у них есть терпение 40 лет пахать, вот так в надежде. Интерес так смотреть от вещей. Да? Et il y a une autre équation, et je vais finir sur ça, И есть другое уравнение, на этом я уже буду завершать. c'est contrôle et levier illimité. C'est là où tu as un contrôle sur ce que tu peux réaliser et accès à des leviers illimités. Контроль над тем, что ты можешь делать, чего ты можешь достигать, и неограниченные рычаги.
c'est quand tu trouves le moyen Это когда ты de находишь pouvoir способ toucher des milliers, des заинтересовывать, dizaines de milliers, охватывать des centaines de milliers тысячи, ou des millions de gens. десятки тысяч, сотни тысяч или миллионы людей. D'accord? Ça veut dire que Это значит, tu brises les chaînes du temps qui te limitent. ты ломаешь ту самую схему, да, цепь времени, которая тебя ограничивала. Parce que quand tu Потому travailles что когда 3, 5, 10 heures par jour, ты работаешь 3, 4, 5 часов в день, 10 часов в день, 10 часов в день, это один. C'est une chose. это одно. Et quand tu as un réseau de gens А когда у тебя сеть qui людей, font comme toi leur business, qui Которые- travaillent sur leur succès, так же, как и ты, строят свой бизнес, работают над своим успехом, ok? Ça veut dire qu'il peut y avoir это значит, des centaines, могут быть сотни, des milliers, des тысячи, dizaines de milliers, десятки des тысяч, centaines de milliers сотни de тысяч partenaires партнеров dans le monde entier во всем мире, qui sont en train de construire leur business, которые работают, строят свой бизнес, qui travaillent 3, 4, 5, 10 heures par которые jour. работают 3, 5, 6, 10 часов в день. Où est-ce que vous avez le plus de potentiel de richesse? Где у вас больше потенциал богатства? Quand vous travaillez 10 heures, Когда вы 10 heures par jour, par exemple, работаете 10 часов в день, к примеру, et vous êtes payé sur ça, ведь и вам за это платят. ou quand vous avez un Или business model, когда у вас есть бизнес-модель, ok, ou dans la même heure, il peut y avoir des dizaines, des centaines, des milliers, des millions de gens. Ça veut dire des centaines de milliers ou de millions d'heures. Когда в том же самом часу, votre heure, elle est multipliée par des centaines de milliers ou de millions d'heures. когда в том же самом часу, за тот же самый час, у вас не один человек, да, у вас могут быть сотни, тысячи, десятки тысяч людей, которые работают одновременно, в то же самое время. Это означает, что ваш этот час на самом деле не один час. Да, это сотни и тысячи часов. Vous êtes libérés du temps. Вы свободны от времени, Tous les не millionnaires, подвластны времени. tous les millionnaires, Все миллионеры. si vous remontez à la source de leurs millions, Если вы вернетесь к источнику их миллионов, vous allez voir qu'il вы увидите, y a des millions de quelque chose. что там есть миллионы чего-то. Которые они Danestine dit. Business, product, услуг. Даже из звезда спорт, который сделает миллионы, потому что они через их спорт, их уровень, они затронут миллион людей. Вы понимаете это? А мы с сетевой маркетинг и с jeunesse, мы можем сделать то же самое. У нас есть такой бизнес-модель и такой возможности. Je finis sur ça. Les amis, Я закончу на этом. qui peut être intéressé combien de gens peuvent être intéressés pour être en bonne santé et pour rester jeune et le plus longtemps possible? Qui? Сколько людей может заинтересоваться тем, чтобы быть в добром здравии и оставаться молодым как можно дольше? Жить долго, быть здоровым и молодым. Combien de gens peuvent être intéressés par ça? Сколько человек могут заинтересоваться этим? Pratiquement tout le monde. Практически все. Des centaines de millions, des milliards de gens. Миллионов, да, миллиарды людей. Yes, système. Ok. Combien de gens Сколько людей sont intéressés pour gagner plus d'argent, améliorer leurs revenus ou atteindre la liberté financière? заинтересованы в том, чтобы зарабатывать больше денег, добиться финансового благополучия? Combien de gens vous pensez comme ça? Сколько человек, вы думаете, хотят этого, заинтересованы в этом? Combien? Сколько? Все. Centaines de millions. Сотни миллионов. Milliards peut-être. Миллиард, может быть. Jeunesse, Женес, 150 pays pour faire ces deux choses-là. 150 открытых стран, чтобы делать эти две вещи. Où est-ce que vous pensez que vous avez le plus de chances de multiplier vos revenus ou même peut-être de devenir riche? Avec quelle équation? En faisant quoi? Вы думаете, где больше шансов приумножить ваши доходы или даже стать богатым? В каком месте, в каком уравнении? Ok, jeunesse, c'est ça. Женес это именно это. Et c'est cette vision-là du network qu'il faut avoir, mes amis. И вот такое видение сетевого маркетинга вам надо иметь, друзья. J'argumente pas pourquoi jeunesse, hein, Я не аргументирую, почему Женес. parce que vous l'avez déjà compris, pourquoi c'est la meilleure compagnie dans l'industrie. Потому что вы и так уже это поняли, почему это является лучшей компанией в своей Je индустрии. finis sur ce slide. Я закончу вот на этом слайде. C'est Grant Cardone, c'est un multimillionnaire Это Грант Кардоне, мультимиллионер, dans l'immobilier, dans la formation sur la vente. в недвижимости и в обучении продажам. Продаж, не только продать продукт, продаж. Потому что все это продаж. Даже спортсмены, он продают свое мастерство, да? Вы понимаете, что я имею в виду через это, да?
Arrêtez de vous régler sur la réalité, ou sur votre réalité. Перестаньте настраиваться, да, свои настройки постоянно держать на реальности, на вашей реальности. Et soyez focus sur votre potentiel. И сфокусируйтесь на потенциале. Parce que maintenant, vous avez trouvé l'outil qui vous Потому permet что d'exploiter le pétrole d'aujourd'hui, тогда auquel vous avez accès. Вы и найдете тот самый инструмент, Vous l'avez trouvé. Тогда вы, это означает, нашли тот самый инструмент, который позволяет вам использовать нефть нашего времени. Ok? Vous avez trouvé l'outil Вы qui vous permet нашли d'exploiter le инструмент, pétrole auquel vous avez accès. чтобы использовать ту самую нефть нашего времени, к которой у вас есть доступ. Ok. Спасибо большое. Спасибо.